Знаете, вот для людей далеких может показаться, что вот эти все события, которые происходят, это какое-то волшебство, магия, но мы с вами знаем, как решаются эти вопросы через взятки, это коррупция. И я хочу всех заверить, что вот молодежь, студенты, которых я представляю здесь сегодня, они все держат руку на пульсе, следят за событиями и в нужный момент... Будут готовы все собраться, это тысячи людей, и стать в том виде, в котором надо будет, и там, где надо будет, и восстановить справедливость, и наказать всех виновных. Так, давай, так, на вот. вот, э, да. э, с нами стоит Дмитрий Павличенко, он, наверное, как никто другой знает э, как бы суды, как это делается. Я помню, когда мы выходили еще на митинги под, э, на Соломенской площади под э, апелляционный суд это длилось, переносилось заседание с раза на раз. И это ну, была бесконечная эпопея. Вот даю ему слово, то есть как бы прямая, можно сказать, жертва регионала. Друзья, я, я хочу всех поприветствовать. Меня зовут Дмитрий Павлюченко, я иду по мажоритарке по 223 округу по Верховной Раде. Мы также присоединяемся к этой акции и мы все приложим все усилия, чтобы бывшие, бывшие негодяи не пришли снова во власть. А если они вдруг придут, мы их вынесем на носилки и забросим в эти мусорные баки. Что касается судей, то тоже их надо немедленно проиллюстрировать, потому что вот я вижу, судит судить собирается мужак, я ее очень хорошо знаю. Она лично выносила по моему делу незаконное решение лишала тоже нас собственности и она до сих пор продолжает выносить незаконное решение и продолжает работать. Она уже сбежала Шевченковского суда, суда, где она была, теперь она уже здесь. Поэтому мы, мы приложим все усилия, мы все вместе с вами приложим все усилия, чтобы не допустить бывших, бывших при власти снова зайти туда и снова отравлять нам нашу жизнь. Спасибо всем за внимание. Поддержим всех наших мажоритарщиков, всех наших э, людей, которые вы поддержали и выдвинули в качестве народных депутатов, которые могли, за, могут и зайдут в Верховную Раду, чтобы восстановить войну, восстановить э, все, все порушенные наши права и чтобы наладить нашу совместную жизнь.